Всем привет! Вот у меня, результат моей работы. Обложил камин камнями, швы заполнил, покрыл лаком. И все, верхний этаж у меня готов для вечерних посиделок с жаркой шашлыка. Ну и предобеденных, посиделок. Этот этаж мне полностью не нужен так для жизни. Просто заходить сюда, даже не знаю, для чего он нужен. Просто, может, для гостей. Что у меня закрыто окно, пусть пока проветривается все, потому что еще полно здесь влажности. Несколько ведер ушло краски. Камешки красивые, блестящие. Такие типа слюды. Ракушка даже в камнях вмонтирована. Эту тоже комнату вчера закончил, покрасил всю ее. Осталось сейчас везде зеркала развешать, картины. И окно надо будет менять. Окно вообще это... Когда сюда покупали этот дом, даже стекла вот этого не было. Стекол не было многих, стекол не было. Я говорю, что человек, который продавал дом, мог бы небольшого труда вложить и продал бы вдвойне-втройне дороже. Он продавал с выбитыми стеклами, с трещинами везде на потолках. Хотя все достаточно хорошо, немного вложить в ремонтике, можно было втройне больше продать, втройне дороже продать. Вот он, да. Так, еще пыль везде протереть, повешать зеркала везде. И все. Спальня тоже для гостей может служить, только для нас. У нас с Натахой своя спальня хорошая есть. Ковры, хотели выкинуть все. Это тоже надо здесь зачистить все и лаком покрыть. Ковры хотели все выкинуть, но думаем постелить здесь везде их на полах, на стенах и заходить на этот этаж. Стараться не соря, не морая, босиком. Этаж будет просто для подъема сюда и наслаждения, так сказать, дисфрутар, по-испански наслаждаться. Этаж для отдыха. 100 метров квадратных, этаж для отдыха. Тоже, считай, 4 спальни. 1, 2, 3, 4. Ну и кладовка тоже здесь без проблем можно спальню сделать. Да, и обделаю, тоже обделаю. Вон ковров гора. Хотели выкинуть на мусорку их, хотя ковры хорошие, целенькие. Ну, эту комнату я тоже обделаю когда-нибудь. Обштукатурю, покрашу. Вообще, в конце концов, я потом буду и полы ложить из плитки, скорее всего. Или можно, как типа линолеум, продаются такие. Наклеил их, да и все. В общем, вот когда человек что-то делает, получается удовлетворение его работой. Все, всем пока.